Здравствуйте, уважаемые любители классической музыки. Это снова я, Дмитрий Фролов. Кто-то уже послушал мою музыку «Одинокого пастуха». Сейчас я хочу продолжить общение на ваш суд. И хочу исполнить музыку. Даже не помню, как она называется. Ну, тоже неплохая, она мне нравится. Слушайте, пожалуйста. И еще одну музыку из кинофильма «Записки Шиндлера». Тяжелая музыка. Извините.